Здравствуйте, мои хорошие. Ну вот посмотрите, вот так выглядит на Средиземном море начало февраля. Буря, ураган. Это сегодня еще не сильный ветер. Собственно говоря, он бывает сильнее ночью, а днем он как бы замеряется, утекает. И, в общем-то, можно выйти на улицу. Но вот такое сегодня. Море очень неспокойное. Сейчас я попробую укрупнить, чтобы видно было вам. Такие волны, зато красивые. Барашки такие идут. Вот. В море буря, в море ветер, в море ходят ураганы, да? По этому случаю, редкий случай, мне кажется, что море почти пустое. Вот тут сейчас, прежде чем я начала снимать, проплыл один смельчак. Вот. А вообще погодка хорошая, солнышко. Ну и так ничего себе. Вот как-то так сегодня. Что я хотела? Ну вот, я хотела вам показать, что у нас сегодня такое. Конечно, мой телефон снимает слабоватенько, но все-таки видно, что-то будет. Вот такое вот сегодня.